Всем доброе утро. Гуляем. Наконец-то наступили теплые деньки, как-никак 1 июня. Вот везде, где был снег, сейчас здесь вырос маленький лесок, совсем молодой юный лесок. Ну-ка. Идем, малыш. Пошли гулять. Вот такой малыш. Ну, где-то, наверное, 60 плюс уже, потому что здесь же были мы его месяц назад. Убрел куда-то. Мы с вами природой-то наслаждались. Он там пристроился. Давай, я не смотрю. Давай. Умка. Стеснительный парень. Даже не верится, что наконец-то стало тепло. Хотя я в куртке. Да. Плюс 12. Это все-таки не плюс 20. Необычно видеть лесок там, где буквально вот несколько лет назад было все срублено. Просто все срублено. Здесь хотели что-то построить, так и не построили, да, мамочка? Да. Пошли, малыш. Пошли. Вот такой красивый гигантик. Опа! Аккуратнее. Он так и остался вихлежопкой. Да. Видимо, что-то все-таки не так. Фу, не ешь траву. Это кошка можно, тебе нельзя. Пошли. Умка. Такая у нас маленькая прогулочка. Дела ждут. А я наслаждаюсь новым леском. Так приятно. Просто эта травка. Вот полностью фауну себя восстановила. Или фауна, или флор. Путаюсь я с этими фаунами, флорами. Вот такая красота. Да, ты меня ждешь? Молодец. Молодец, мой хороший. Да. Мы сейчас видели самоедку. Такая булочка сладкая. Да что ж ты пасешься, это как козлик. Фу. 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 Кто смотрит мои видео, напишите, пожалуйста, насколько опасно для собак жрать траву. Читала, что плохо. А как бы толку-то описания нет. Ну-ка, фу. Фу. Маленький упрямец. Нашел норку и не знает. Все, пошли на полянку, красавчик. Всем доброе утро. И пока-пока, увидимся.